Вот Lexus мой 350. Запарил стук с задней правой стороны. Вот стучит так вот мелко. На кочках, елки. Думаю, что за фигня, блин, уже месяца 2 уже стучал, елки. Я все, блин, искал, блин, что там, все блоки, все просматривал, то все, и суппорта, блин. Да что только это не смотрел, уже все, блин, обсмотрел, блин. Не могу найти, и все, уже сиденье вон опустил, блин. Где-то там вычитал, что у кого-то сиденья громыхали, блин. Вот опустил, потом стук прекратился, и там, получается, защелки вот эти громыхали. Все равно стучит, елки, блин. Утром вот встал сейчас был. Дома делать нечего, в отпуске. Поеду, думаю, еще раз сейчас весь зад обсмотрю, самое и замок, и все, думаю, был. Сейчас все просмотрю, прощупаю, елки. Прощупал, ну нигде ничего нет, самое, ну нету. Уже не знаю даже, что, блин, щупать тут, елки. Поднизу, везде все опять просмотрел заново, блин. Все нормально. Ничего нет, ну стук-то есть. Итог, елки-палки. Даже был смешно был. Задний габарит. Елки. Ну вот,